фомками двумя, и так и сяк не идет. Вот сейчас съемником должен снять. И покажу потом, что там у меня внутри. Так, вот так выглядит коленвал без шпонки. Но благодаря съемнику я его снял. Почему он тут тяжело снимался, сейчас посмотрим. Вот так все выглядит. А вот, смотрите, видите, где стучало? Вот белая такая, вот здесь выработка есть. Вот так оно и стучало. Вот сейчас интересно посмотреть. Значит, вот наш блок. И он должен был вот так становиться, да? Вот на шестеренке. Вон там видно, где шпонка становится, да? И то, что стучало, я думаю, вот это об этом. Но что-то я здесь выработки не вижу. Вот здесь явная выработка есть. Видите, аж белое кольцо. И вот так тын-тын-тын. Вот это тын-тын-тын и стучало. И шпонка. И в шпонке вот такие же дефекты, как я менял ее когда-то много лет назад. Значит, я профукал то, что здесь дефект в самой вот этой шестеренке. Или звездочке. Я не знаю, как она называется правильно. Не обессудьте. Так вот. Вот я беру ее. Беру новую шпонку. Вставляю шпонку. Вот так вот. И шпоночка, смотрите, что делает. Какие фигулеры. Вот. Может, это и незначительная вещь. Но, наверное, на двигателе это очень-очень значительно. Там вообще он раздолбано получается. Оно получается на краю. Вот здесь становится. Вот здесь вот. И здесь оно сильно-сильно болтается. О, вот сильно болтается, видно, да? Вон вообще. Значит, меняем эту деталюшку. Выработка от сальника есть, но как я смотрел, не, есть канавка, есть, да. Выработка есть. Ну что, переодеваться и бежать на рынок, покупать новую вот эту деталь. Я все вроде предусмотрел, шпонок понакупливал, всего понакупливал. Ну, еще покажу вот этот съемничек, видите. Вот его штатный винтик. Я поставил просто короткий и снял все. Почему оно туго шло? Вот, наверное, из-за вот этих. Вот здесь прямо аж заусеница есть. Вот здесь видно. Вот так вот. Вот прямо трещина звездочки есть. И оно обстучало все. Это край. Все, я понял. Это край. Вот этот край. Вот где оно хлябало и больше стучало на вот этой шестеренке, а не на шкиву. И вот оно так получилось. Раздолбанное. Ну добро, ладно. Побегу покупать и все ставить обратно. Итак, запчасть куплена. Читаем правильное название. Звезда ГРМ ВАЗ-2105. Коленвала. Малая. Ну, это я не говорю кто, но
российская. Есть здесь сертификат, срок консервации 3 года, email. Ну, это такое дело. Смотрим на нее. Я на рынке на нее смотрел. Значит, вот это самое первое. Вот такие, вот так, да? Вот заусенцы страшные вот здесь. Сейчас нужно вставать и это все срезать. И вот эти на шлицах завальцовывать чуть-чуть. Здесь чуть-чуть вот это все. То есть как бы деталь вроде бы, ну и тем не менее эту деталь нужно еще доработать. Но выхода не было. Других просто не существовало в данный момент. Ехать на другой конец города неохота. Ну вот я брал шпонку и вот так шпоночку. Вот как шпоночка себя здесь ведет. Вот так. Есть люфтик, но это не такой люфтик, как вот допустим здесь. Здесь она вообще прыгает, он выскакивает непонятно как. Так что будем сейчас, вернее буду сейчас вот это все завальцовывать, заваливать надфилем и потом ставить на автомобиль. Вот все. Что-то какая-то еще нотация есть. Шкив. Коленштовал устанавливается в двигателе автомобиля ВАЗ-2107, 0507. Понятно. Все. Приступаем к доработке шкива. Так. Шестерня стала. Сейчас я подсвечу немножко. Вот так она стоит. Вот. Но вот так стук есть, а по оси она не болтается. Это уже, я думаю, хорошо. Теперь шкив. Вот так. И шкив встал. Гайка. Но это нужно с ямы вылезти. Значит, гайку закрутить. Выставить по метке. Но я так, в принципе, не сбивал метку. Оно стоит здесь. Да, вот щупаю. Примерно так же и стоит. Ну, все пока. Да, еще хочу сказать, что вот такая деталь. Чувствую, что это деталь была. И вот даже взять эти все скосы, видите, как у них. А я все это вот сейчас вручную пилил. И даже закалка напильником, когда чухаешь, чувствуется, что здесь единиц намного больше. То есть такое впечатление мне сложилось, что это просто заказывают в Китае и шлепают, что сделано в России. Такое у меня впечатление, не знаю. Ну, то есть, очень грубо, очень примитивно сделана деталь. Но, слава богу, вроде бы как бы зашла по шпонке. Вот не знаю, как еще посадочное место сальника. Но померил, здесь 40 миллиметров, там также. То есть, все четко пока. Но это штангель такой простенький, но тем не менее все совпало. Значит, надеюсь, что будет все хорошо. Так, поставил на место шкив, поставил ремень ГРМ. Дело в том, что вот такую метку поставил, видите, на 4-й цилиндр. И просто поэтому все поставил, да и все. Снял крышку трамплера. Здесь выставил на нижнюю метку. Здесь оно у меня распредвал и стоял. Это я уже просто прокручивал его, затягивал. Значит, вот сейчас я продемонстрирую, попытаюсь вот так вот. Смотрите, я
за шкив и мертво все стоит. Так что я надеюсь, что это должно, этот стук уйти, потому что, ну, явно стучало только здесь. Да, могут быть клапана, это такое дело еще, но нужно регулировать будет. Скоро, кстати, буду менять масло, вот тогда и порегулирую. Значит так, защиту еще не ставил, ни на ГРМ, ни под низ, но сейчас заведу и послушаем, как он работает, двигатель. Сейчас я просто еще здесь, не достану уже все. Хорошо, заводим. Вот слушаем спереди. Слышите, ушел стук, ушел. Это уже тарахтит, там клапана тарахтят, ничего страшного. Но этого лязга-то уже нету. Сейчас чуть-чуть тише сделаю. Да, это еще ремень генератора не одел. Вот. Вот сейчас явно слышно здесь стук. Отлично все, супер. Ну, такое резюме подведу. Дело в том, что я просто подъезжал к нескольким специалистам, и никто не мог определить, что это такое. Ну, говорят, ну это пятый двигатель, стучать не может. Но говорю, ну вот шпонка, да, шпонка может. Кабанчик, и кабанчик может. Ну, привод масляного насоса. Но в итоге получилось так, что вот шестерня эта вышла из строя. Вот такая. Коленвала малая. Ну что ж, поставил новую. С вами был канал Дедовский метод. Тема была автомобили ВАЗ. Сами видели, как может стучать в двигателе даже разболтанная. Сейчас прочитаю правильно. Звезда ГРМ ВАЗ-2105 коленвала малая, которую, наверное, шлепают в Китае.